Друзі, вас вітаю. Просто зараз з нами Валерій Шатилович. Валерію, вітаю, дуже рада бачити. Вітаю вас, дякую за запрошення, вітаю всіх глядачів. Минулої зустрічі пообіцяли, що зробимо подорож у майбутнє за допомогою вашого дару Яснобачення і подивимось, як там розвиватимуться події, під яким прапором буде місто. Було 696 коментарів. Ми обрали 10 найбільш затребуваних, проголосували за п'ять міст, які сьогоднішньому випуску будуть. Це Маріуполь, Енергодар, Каховка, Нова, Каховка, Бердянськ, Мелітополь. Люди надіслали на ваше прохання фото. Давайте тоді по черзі будемо дивитися. Розпочинаємо з Маріуполя. Oh, yeah, yeah. А, напис жовто блакитною що це до окупації Маріуполь. Це на в'їзді, де Сталівар. Дуже відома локація. Далі йде місто за часів. Контролю України, це центральна площа і тут Прапор України, оці гарні пташки. І наступне фото це вже за часів Росії. Висить оця ганчірка. І навколо спалені будинки це Маріуполь. От ви знаєте, я смотрю на фотографію мирного Маріуполя. Треба сказати, що я там ніколи не був. Я ощущаю, что в этом городе как-то очень большая разница есть. И очень заметно богатых людей и бедных людей. Вот такая прослойка очень большая. Богатые и бедные. Но все же здесь я ощущаю, вот где Мариуполь, флаг Украины, он висел ну, уверенно, он висел с какой-то гордостью. Я бы сказал, что такие патриотические настроения в Мариуполе были. Были. Я не скажу, что это здесь, в этом городе, жили какие-то люди, кому вот Украина надоела. Нет, флаг висит, и ветер его развивает. Как-то я вижу, люди радуются. Люди радуются тому, что это Украина. При этом я слышу много людей, которые говорят на английском языке, иностранцы. Я вижу, что было много в городе иностранцев, в общем-то. Так, ну и давайте посмотрим вот сейчас, когда висит русский флаг. Ну, сейчас я ощущаю некую пустоту. Ситуация более спокойная. Но людей все-таки очень мало. Какие настроения жителей города. Нет, все-таки Украины не хватает. Украины не хватает. Есть скука за Украиной. Есть в воздухе, знаете, есть люди, у которых этот флаг как бы дома лежит, запрятанный. Ну вот есть люди, ждущие Украину назад. Давайте посмотрим вот на Новый год, какой флаг будет висеть вот, на, ну, получается, в 2025 году, 31 декабря 1 января, 1 января 2025 год, какой флаг висит в Мариуполе? Ну вот я ощущаю себя на этой площади, и вот как бы под площадью, я бы сказал, что где-то в земле там есть какие-то пустоты. То есть там могут быть какие-то подземные ходы или даже катакомбы. Там есть какая-то пустота. Ну от по состоянию на 1 января 25-го рода все-таки поки висить русский флаг. Я еще, здесь я не вижу Україну, я ще вижу русский флаг. Яка ще інформація вам про Маріуполь приходить? Mm -hmm. Чи з'являється там а, український прапор, чи з'являється там українська мова? Ну вот я бы сказал так, что танком Украина Мариуполь не заметит. То есть это какое-то возвращение Мариуполя, оно может быть дипломатическим способом, оно может быть каким-то другим способом. Но как бы я не вижу, что это такой военный способ. Это больше вот как договор какой-то, дипломатия, разговор. Ну вот я вижу сейчас... Военных украинских, которые, как взгляд, их направлен на Мариуполь. Но пока что их как бы сила слаба. Еще не хватает этой энергии. Поддержки. Что нашим воинам не, недостаточно поддержки, чтобы вернуть Мариуполь. И я вижу, что это больше город, вот как я вижу, много молодых семей в этом городе дети, семьи. Город очень такой плодовитый, дающий жизненную энергию, позитивная энергия у города. Знаете, есть города, которые дают негатив, а есть города, которые дают позитив, как ну, геопатогенные зоны есть. Да? Вот город очень с такой хорошей энергией. Хорошей энергией. Но все же здесь Український український флаг, он, так сказать, он должен быть. Но это более вопрос длительных перспектив. Ну, ну это не 1 января, это надо больше времени и надо, чтобы это было как-то, то есть это будет путь такой дипломатический, путь договора. Коли ви говорите, що бачите там багато молодих сімей і відновлення, це йдеться вже коли Маріуполь, е деоккупованный, когда вернутся под контроль Украины. Да, что с Украиной, понимаете, с Украиной этот город будет цвести. В городе будет молодежь, в городе будут дети, в городе как-то жизнь будет идти. Но дело в том, что сейчас это больше такой вопрос, знаете, времени и вопрос нужно как-то хитростью взять. Вот я не чувствую взрывов больше в, в Мариуполе, я не чувствую здесь бомбежки я не чувствую стрельбы. То есть свою вот так сказать карму военную Мариуполь отработал, да, вот это уже закончилась эта война для Мариуполя. И э, снова как бы возвратить этот город. Україна зможе без оружі дуже багато запитань у від Маріупольців, які вимушені переселенці зараз переважна більшість населення, що заселена в нашому місті Маріуполь, це переселенці з неблагонадійних регіонів Росії. Я не знаю, чи взагалі є там благонадійні регіони, але разом з тим дуже багато переселено цивільних окупантів Маріуполь у майбутньому. Як бачите, ви чи вдасться їх? вычистить, отправить с территории Мариуполя. Когда, даст Бог, Украина вернет, они себе уедут. И все. Кто-то кто-то уедет. Ну так их много не будет. Тут главное, чтобы Украина нашла силы и, знаете, подход, хитрость, чтобы была. Чтобы как-то суметь вернуть эту землю. А с этим всем уже можно найти какой-то способ, как справиться. Я почти вы, Мариуполь в будущем, это промысловое место или туристическое? Нет, это промышленное город. То есть, попри те, что майже все комбинаты зруйновані, они будут відновлені в более современном виде? город, он будет, да. Там будут заводы, фабрики, там, как бы, это город промышленный. Это не туризм. Туризм там очень мало имеет места. Отакі новини для Маріуполя. Щойно побачили ми з майбутнього. Випуск новин з майбутнього. Наступне місто: Енергодар. Так, Українська російська напис. ЗАЕС і перед ЗАЕС український прапор. І от варіант з російським прапором. Угу. Mm -hmm. Так, давайте посмотрим прошлое этого города. Ну, достаточно малочисленный город. Ну, такие люди активные, трудолюбивые. В общем, тихая, мирная жизнь. То сейчас посмотрим. Я вижу вот людей, которые прячутся, которые тихо сидят. Те, кто поддерживают Украину. И кто ну, все-таки пошел на работу, кто имеет паспорт русский. Ну, вы знаете, здесь я бы сказал где-то пополам. Если в Мариуполе я все-таки как-то, ну, украинцы, да, то много хотят назад, кто не выехал. А здесь я бы сказал, что пополам. Ну, кто, конечно, украинцы, кто привезен, откуда-то это понятное дело. Ну, давайте также посмотрим по состоянию на 1 января 2025 года. Вот 1 января, я думаю, наверняка будет снег. Все-таки я. Снег на Новый год будет. Вижу снег. Ну, здесь на, на, по состоянию на 1 января такая же история, как с Мариуполем. Давайте посмотрим в перспективе. Ну, вот тут вариант о развитии будущего, когда есть Украина, он очень вероятен. Здесь вот как небо, желто-голубое небо. Да, здесь очень вероятно тут четко есть это, этот вариант возвращения территории. Вы сказали, как э, в Мариуполе. То есть тоже не про військовий шлях идет, а про какую-то хитрость дипломатическую? Нет, я не вижу здесь, э, да, снова таки, я не вижу, чтобы этот город отвоевывался. Да, тут больше дипломатические какие-то шаги будут предприниматься. Как вы видите, будущее ЗС? Чего она працюет. Ну, вот год, два, три, где-то. Она работает в таком, знаете, режиме малочисленном. Ну, скажем, работает, чтобы да, как-то поддерживать свою жизнь. Но работает потом где-то года через три она начнет уже работать в полную силу. Катастрофы, аварии, что-то причины на россиянами, чи не бачите вы у перспективе ближнего года? року? Нет, этого я не вижу. Никаких аварий, катастроф я не вижу. Манипуляции могут быть, но прям что-то такое, трагедия какая-то, я не вижу. Чи, возможно, еще есть что сказать энергодарцам? Я еще информация приходить. Ну, вот я вижу, что здесь есть какой-то момент, что отжимается бизнес, что забирает у людей работу. Я чувствую, что это скоро прекратится. Друзья, будь ласка, тримайтеся. А мы рухаемся далее, и в нас на черзе место Мелитополь. Мелитополь. Это там, дети решня, Мелітопольська. Этот город не должны были взяти русские. Это кто-то сдал этот город. До речі, а я, знаєте, забула вас запитати там, де було про ЗАЕС. Чи здана вона була, чи були там якісь підступні дії місцевих mm -hmm. на той момент когось з влади? Про ЗАЭС? Да, я вижу руки в наручниках. То есть это э, ну, преступление. Что это было сделано, какое-то преступление. Заезд, да? Да, да. Ну, то есть кто-то помог врагу. Какой-то предатель нашелся. Точно так же, как Мелитополь. Тоже нашелся какой-то предатель, который дал возможность им взять вот. Ну, то есть, это надо смотреть на ту. Власть, которая была на тот момент. На Меську Раду. А тот, кто помог сдать, он сейчас на оккупированной территории? чи выехав и в Украине пребывает? Нет, в Украине точно нет. Ну, в качестве, в плане Мелитополя, это подкупленные люди. Это не один человек. Это верховник. Потому что вот здесь висит русский флаг, здесь его не должно было висеть. В Цепь этом городе да? русские не могли бы взять, ну как сказать, знаете, то есть это не так не должно было быть, это вмешательство В судьбе этого города этого не было. Или же по-другому вот так можно сформулировать. То есть военным образом они бы Мелитополь не взяли. Они взяли только благодаря тому, что его подкупили. Ну так сильно я не вижу сильных разрушений. Нет, все же это было. Это ну давайте посмотрим на 1 января. 25-го года, 1 января. Я чувствую, что настроение какое-то лучше на 1 января у людей. Как будто бы вот уже Украина ближе стала. Настроение лучше идет. Знаете, как в ожидании. Вот уже наши идут. Вот что-то такое. Ожидание. Так. В воздухе я это ощущение. Ну, Україна ближче, бо я явно відчуваю, що Україна починає зблизь милеток. Давайте тут із Оксаною Бордянською. Можливо, там нам провідкриється якась інформація, яка завантажить нас в контекст, що відбувається в тому регіоні. А ось звідси я почему-то бачу російського президента. Може, він когда-то був в тому городі? Какие-то у него особенные виды. Но сейчас я тут чего-то такого страшного я не чувствую. Я просто чувствую, что этот город пустой. Что там ничего не происходит. Людей мало. В основном пенсионеры. Так. пока без изменений. Хотя Украину очень ждут здесь. Я чувствую, что здесь мало молодых людей, но я чувствую, что Украину ждут. Зараз я вам надешлю каховку, та новую каховку. Вот зараз каховка. Добрый. Вот здесь я вижу, что очень много подлостей враг делает. Тут заминировано все, буквально. Так, а куда не иду, там взрыв, там взрыв. Не могу уйти по этому городу. Город э, нашпигован прямо всем этим. Ну, здесь украинский флаг. Есть, Здесь вот он стоит. Место русского флага, украинский флаг. Вернется, каковка вернется. Все повернется, но не все швидко, на жаль. Да, но не все так скоро, как мы хотим, да. А от ще нова каховка. І тут прям чотири фотографії. І є фотографія, коли підірвали дамбу і затопило. От перша фотографія український прапор на цій будівлі, український прапор зима. Потім, коли затопило. І от тут навіть не дуже примітно, оця ганчірочка триколорна висить. Зліва, бачите? Так, бачу, бачу. Ленина не затопилась, слушайте, Ленин спасся. Точно, они ж могли Ленина назад повернуть на оккупированную территорию. Конечно. Генически, я знаю, сразу, как только зашли, сразу и Ленина привезли. Ну, какие ж кончины. Ну. Так, вот Украина хорошо, новая Каховка. Ну, здесь Украина точно стоит. Вот Каховка, новая Каховка хорошо идет, здесь Украина ближе эти территории быстрее вернут. Да. Тут запах Украины уже есть. Вот 1 января почему-то белый флаг висит. То есть я думаю, что к 1 января уже какие-то изменения пойдут уже видимо будет ну, такая ситуация, что на грани уже знаете, вот вот что-то да будет. ну давайте тогда посмотрим еще такой вопрос. Ну, вот так спросим, как украинцы могут помочь возвращению этих территорий, как все наши зрители могут помочь? Я задам вопрос. Посмотрю. Знаете, я вижу такой образ сердца, цвета нашего флага. И вот кусочки от этого сердца, они откололись. Вот давайте делать такую визуализацию, возвращать вот эти города, как пазлы, да, вот складывать пазл такой сердца Украины назад. Вот такую визуализацию будем делать, возвращать вот эти города. То есть надо, получается, увидеть ну, как центральную площадь, например, этого города или какое-то место, которое вы знаете, которое вы помните. И возвращайте его туда, вот в сердце Украины. Вот такую вот практику я вам рекомендую делать. Я вам очень дякую. Дякую за практику, дякую за всю подорожь в майбутнє. И дуже сподіваюсь, что все ж таки а... Обставини можуть скластися таким чином, що це пришвидшить найпозитивніший сценарій для України і якнайшвидше повернення всіх українських міст додому. Так, ми ж це сподіваємось на зараз, А в принципі, якщо будуть якісь позитивні зменшення в там, наших коллегів до нашого правительства, то це розуміється положительним образом і на Вот этом вопросе, мы так что будемо відноситися к прогнозу як к прогнозу. Як вероятност. Вероятність, яка точно, дай Боже, точно зазнає позитивних для нас коректувань. У цьому будемо радіти, якщо щось трапиться швидше, ніж це побачив Валерія. Yeah. Хай так буде Хай так буде. Всім дуже дякую за час проведений разом. Передаю принагідно вітання нашим глядачам, які дивляться нас поки окупованих територій. Будь ласка, тримайтеся, і головне, тримайтеся подалі від військових об'єктів і скупчень російських військових. Тримайте голову в холоді, тримайте стрій та настрій, все буде Україна. Це точно. Правда, Валерію? Так буде всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.